Зимний вечер опускался на старый московский двор. Снег падал крупными хлопьями, укрывая скамейки и детские качели белым покрывалом. Галина Петровна стояла у окна своей однокомнатной квартиры и смотрела на этот знакомый пейзаж. Ей было 63 года, и каждая морщинка на ее лице рассказывала свою историю. Пауза. Сегодня она должна была идти на семейный ужин к сыну Андрею. Но что-то внутри нее сжималось от тревоги. Последние месяцы отношения с невесткой Мариной становились все холоднее. Галина Петровна не понимала почему. Она старалась помогать, приносила пироги, сидела с внуками. Но в глазах Марины всегда читалось раздражение. Пауза. Галина Петровна надела свое лучшее синее платье, то самое, которое муж, царствие ему небесное, купил ей 20 лет назад. Взяла с собой свежеиспеченный яблочный пирог, фирменный рецепт, который передала ей еще ее мама. И отправилась в путь. Пауза. Дорога заняла почти час. Автобусы ходили редко, а в ее возрасте каждая ступенька давалась с трудом. Но разве это важно, когда идешь к родным людям? К сыну, которого растила одна после смерти мужа. К внукам, которых любила больше жизни. Пауза. Когда Галина Петровна позвонила в дверь, открыл Андрей. Его лицо было каким-то напряженным. «Мама», — начал он, но тут из глубины квартиры появилась Марина. «Ну что, пришла?» — холодно произнесла невестка. «А знаешь, мама пришла и ждет извинений». Холодно бросил муж. «Я даже не встала. Возьми сумку, собери свои вещи и убирайтесь. Мое терпение закончилось. Еще слово, и вы пожалеете, что вообще сюда пришли». Долгая пауза. Галина Петровна почувствовала, как земля уходит из-под ног. Она посмотрела на сына, надеясь увидеть в его глазах хоть каплю сочувствия. Но Андрей молчал, отводя взгляд в сторону. «Андрюша», — тихо произнесла она, — «сынок, что происходит?» «Мама, ты действительно не понимаешь», — вдруг резко сказал он, — «ты постоянно лезешь со своими советами, критикуешь, как Марина воспитывает детей, как готовит». Пауза. Галина Петровна стояла, прижимая к груди свой пирог. Слезы подступали к горлу, но она сдерживалась. Она вспомнила, как этот мальчик, ее Андрюша, болел ангиной, и она 3 ночи не спала, делая ему компрессы. Как она работала на 2 работах, чтобы купить ему первый велосипед. Как радовалась, когда он познакомил ее с Мариной. Пауза. «Я никогда не хотела никого обидеть», — тихо сказала она, — «я просто хотела помочь». «Я ваша семья». «Нет, мама», — перебил ее Андрей. И эти слова прозвучали как приговор: «Ты больше не часть нашей семьи. Уходи». Долгая пауза. Галина Петровна развернулась и медленно пошла к выходу. Пирог она оставила на тумбочке в прихожей. Руки дрожали, когда она нажимала кнопку лифта. В ушах звенело, а перед глазами все плыло. Пауза. На улице она присела на скамейку возле подъезда. Снег продолжал падать, укрывая ее плечи белым покрывалом. Галина Петровна плакала тихо, без звука, как плачут те, кто привык переносить боль в одиночестве. Пауза. Прошло минут 15, когда она услышала чьи-то шаги. Обернувшись, она увидела пожилого мужчину с добрым лицом. Это был Михаил Иванович, сосед Андрея снизу. «Галина Петровна», — удивленно спросил он, — «что вы здесь делаете в такой холод?» Пауза. Она хотела ответить, что все в порядке, но слова застряли в горле. Михаил Иванович присел рядом. «Случилось что-то?» — мягко спросил он. И тут Галина Петровна рассказала все. Про холодность невестки, про слова сына, про то, как она осталась одна. Михаил Иванович слушал молча, а потом тяжело вздохнул. Пауза. «Знаете, Галина Петровна», — начал он, — «я тоже был когда-то таким сыном. Прогнал свою маму из дома, потому что жена настроила меня против нее. Говорила, что мама вмешивается в нашу жизнь. А я, дурак, поверил. Только спустя годы понял, какую ошибку совершил. Мама умерла, так и не дождавшись моих извинений». Долгая пауза. Галина Петровна посмотрела на него сквозь слезы. «Но что же мне делать? Как жить с этой болью?» «Простить», — просто ответил Михаил Иванович, — «не для них, для себя. Потому что гнев и обида съедают душу изнутри. А доброта остается с нами навсегда. Даже если ее не ценят». Пауза. Они еще немного посидели в тишине, а потом Михаил Иванович проводил Галину Петровну до остановки и дождался с ней автобуса.
Пауза. Дома Галина Петровна долго не могла уснуть. Она думала о словах соседа, о прощении, о доброте, и постепенно что-то в ее душе начало меняться. Боль никуда не делась, но появилось что-то еще, понимание. Может быть, Андрей просто устал. Может быть, Марина чувствует себя неуверенно и воспринимает каждый совет как критику. Может быть, им всем нужно просто время. Пауза. Прошла неделя. Галина Петровна жила своей обычной жизнью, ходила в магазин, встречалась с подругами, вязала носки для внуков, которых могла уже никогда не увидеть. Но она продолжала это делать. Потому что любовь не исчезает от того, что ее отвергли. Пауза. А потом случилось то, чего она не ожидала. В дверь постучали. На пороге стоял Андрей. Он выглядел измотанным, и в его глазах стояли слезы. «Мама, прости меня», – выдохнул он и обнял ее так крепко, как не обнимал уже много лет. Долгая пауза. Галина Петровна гладила его по спине, как гладила когда-то маленького мальчика, который прибегал к ней со своими детскими бедами. «Я все понял, мама. Михаил Иванович рассказал мне свою историю, и я увидел себя со стороны. Я чуть не совершил ту же ошибку. Марина, мы поговорили. Она тоже поняла. Мы оба были неправы». Пауза. Галина Петровна улыбнулась сквозь слезы. «Все хорошо, сынок, все хорошо». Пауза. В тот вечер они долго сидели на кухне, пили чай с яблочным пирогом, Галина Петровна испекла новый. Они говорили обо всем и ни о чем. Марина позвонила и попросила прощения. Внуки по видеосвязи кричали: «Бабуля, мы скучали». Пауза. И Галина Петровна поняла важную вещь. Доброта – это не слабость. Прощение – это не поражение. Это величайшая сила, которая есть у человека. Сила любить, несмотря ни на что. Сила оставаться человеком даже тогда, когда тебе больно. Долгая пауза. Снег за окном продолжал падать, укрывая город белым покрывалом. А в маленькой квартире на 5-м этаже было тепло и светло. Потому что там, где есть прощение и любовь, всегда царит весна, даже в самую холодную зиму. Пауза. И когда Андрей уходил, Галина Петровна смотрела ему вслед и думала о том, что жизнь удивительна. Что иногда надо пройти через боль, чтобы научиться по-настоящему ценить друг друга. И что доброта всегда возвращается, просто иногда ей нужно чуть больше времени. Конец.